A winter storm warning is in effect until 7 p.m. Wednesday for most of Hoosier, Ohio. We can expect up to 4 inches of snow today with an additional 4 inches tonight. All of Hoosier, Ohio remains under a winter storm warning through Wednesday night. A monster snowstorm is on the move. Warnings are up from the Midwest to the Mid-Atlantic and the Carolinas. Already tens of thousands of homes and businesses have lost power. The Washington, D.C. area is getting hit hard right now. Чувак лежит под... Уже так этот, на пол. Ой, ой, ой. Покупай трак-трейлеры, по дешевке продают. Большой выбор. Новый акцион, да? Местоположение Хайвей 81. Большой коллекции. Разных производителей. Есть Турция, есть Мерседес. В основном отечественные. Отечественные производители. Этот. Слушай, а работает это, на 50 на 50. Откуда все? Веха этого капитализма.
Не-не-не. Эхо шторма. Там выстроилось. Объектов. Объект бегает. Не едь, все. Все нормально. Потом мы станем объектом. Будет что снимать, а так скучно. Смотри, тут на двух линиях есть. Да я вижу. Оборзел. Тебе что, дороги мало? Слезы. Форсовиков на то. Этот. Видеополь. Да, ну лучше. О, чувак стоит. Объект. Объект, знаете. Ну, это маленький объект. Мы ищем, это опознанный объект. Да, это Неинтересно. Вот тот трак-трейлер, он был поинтереснее. Ой, бля. О! Еще один объект. Что-то он, по-моему, сам стал. Сам? Это добровольный объект. Сейчас, самое главное, чтобы на эти катушки нас не намотало. Пушкин, яйца, катушка. Слушай, аккуратнее. Да, все нормально. Не ты, Марусь. А то, блядь, Нам тут... есть проход, да? Да, блядь. 3 гробы. Бесплатные гробы. Цинковая страховка. Где там будем, да? Цинк Госстрах. Бля. Из-за этого засранца закатилось. Страшно. Из-за Кинем этого... его что-нибудь, только не телефон. Еще объект внутри, а? Нет, это объект такой, добровольный. Какой, это неинтересно. Вот самолет бы упал вот это, да? Такой, этот, его снегом навалило, и он под тяжестью. Ой, леса. Там двигает. Чего двигает? О, парень с ковшом и не работает, что такое? Мистер Ковш, мистер Алекс, мистер Эл, мистер Эл. Мистер Эл, это Жакова. Я чувствую тут совсем. О, мистер Ковш. Правда, очень кровато. Ну-ка сломаем его зеркало.